С недавних пор Блэквуд контролирует все ближайшие фавелы и рассматривает местных жителей исключительно как генетический материал для своей исследовательской лаборатории. Мы должны покончить с преступлениями этой организации. Мы получаем информацию со спутника о многочисленных отрядах Блэквуд в вашем секторе. Уничтожьте столько врагов, сколько сможете. Стрелок мертв! Идем дальше! Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Стрелок нейтрализован! Вперед! Стрелок мертв! Идем дальше! Стрелок готов! Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Враг убит! Можно идти! Стрелок убит! Пошли, пошли! Обнаружен Джаггернаут. Граната! Прикончил снайпера! Стрелок убит! Да ты как раз вовремя. Я уж думал, мне конец. Спасибо. Стреляйте в энергоблок на спине Джаггернаута. Спасибо. Вертолет доставит вас на базу. Спасибо, док. Двигайся, я помогу. У вас 20 секунд. Шевелитесь, бойцы. Вы хорошо постарались, но это еще не все. Ждите дальнейших инструкций. У нас нет времени. Назад. Я убил стрелка!
этом секторе сконцентрированы большие силы Блэквуд. Нейтрализуйте их. Кидай гранату! Граната пошла! Снайпер готов! Пошли! Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. Снайпер убит! Повторяю, снайпер убит! Стрелок убит! Повторяю, стрелок убит! Снайпера больше нет! Выдвигаемся! Стрелок убит! Снайпер убит! Спасибо. Идем дальше! Стрелок мертв! Идем дальше! Контрольная точка. Боезапас пополнен. Игроки воскрешены. Стрелок нейтрализован! Снял стрелка! Продолжаем движение! Идем дальше! Ты как раз вовремя! Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Стрелок убит! Снайпер убит! Осторожно, граната!
выполнен. Игроки воскрешены. Стрелок мертв. Идем дальше. Вражеский снайпер убит. Стрелок убит. Пошли, пошли. Стрелок нейтрализован. Благодарю. Пошли, пошли. Снайпер убит. Повторяю, снайпер убит. Путь преграждает Джиггернаут. Уничтожьте его. Прикончил снайпера. Обойдите его с фланга и атакуйте. Мы привлекли их внимание. Теперь нужно уходить, пока сюда не стянули Стрелок целую армию. убит. Садитесь Повторяю, в вертолет. стрелок убит. Снял снайпера. Прикончил снайпера. Продолжаем движение. Осталось Чёрт, 20 всё, секунд. уходим. Быстрее. Миссия выполнена. Возвращаемся на базу.